Вы смотрите новости на Бтб в студии Екатерина Романюк. Президент Петр Порошенко поддерживает инициативу досрочных выборов в Верховную Раду. Свою позицию глава государства озвучил на встрече с руководителями парламентских фракций. Петр Порошенко отметил, что запрос в обществе на полную перезагрузку власти остается актуальным. Также на встрече обсудили инициативу президента страны о внесении изменений в Конституцию Украины относительно децентрализации власти. Этот законопроект является ключевым элементом нашего мирного плана на Донбассе, подчеркнул Петр Порошенко. Глава государства отметил необходимость четкого разграничения полномочий между президентом, парламентом и правительством для эффективного функционирования системы власти в Украине. Украина может закрыть пункты пропуска с Российской Федерацией, а вдоль всей границы в ближайшие сроки возведут стену. Такие решения приняли на Совете нацбезопасности. Вместе с тем вводить военное положение на востоке Украины пока не будут. Но этот вопрос СНБО рассматривает. Подробности в сюжете Екатерины Доброгорской. Украинские вооруженные силы уже контролируют более 250 километров границы с Россией. По словам президента Петра Порошенко, на двух наиболее опасных участках закрыты пути проникновения боевиков и тяжелого вооружения из Федерации. Окончательно восстановить контроль на границе власти рассчитывают уже до конца недели. Петр Порошенко также заявил, что после этого будет введен режим прекращения огня на ограниченный срок. Пауза будет сделана для того, чтобы террористы и сепаратисты могли сложить оружие. Глава государства считает, что прекращение огня может послужить началом реализации мирного плана урегулирования конфликта. Нам сегодня конче потребно. Нам сегодня необходимо, чтобы мы вышли на режим, когда с одной стороны мы можем гарантировать безопасность всем, кто живет в Донецке и Луганске. Мы можем гарантировать защиту от мародерства. Мы можем способствовать процессу разоружения, за которым последует решение об амнистии за яким или о защите от уголовной ответственности тех лиц, которые не совершали тяжких преступлений, на руках которых нет крови. По результатам заседания Совета нацбезопасности было принято решение поручить правительству провести одностороннюю демаркацию украинско-российской государственной границы. По всей ее протяженности Украина обустроит инженерно-техническое сооружение. Кабинет министров должен подготовить план соответствующих работ, после чего выделят соответствующее финансирование из госбюджета. Это поручение президента должно быть выполнено в максимально сжатые сроки. Наставьте до сих пор... На самом деле, и до этих пор мы быстрыми темпами защищали пограничную зону рвами и, к сожалению, не смогли дойти непосредственно к Донецку и Луганску. Сейчас речь идет о более сложных и более фундаментальных инженерных сооружениях которые должны быть созданы кабинетом министров за средства бюджета. И пограничной службой должен быть разработан проект, как это все будет выглядеть. Что же касается введения военного положения на востоке страны, данный вопрос все еще находится на рассмотрении Совета национальной безопасности и обороны Украины. Вместе с тем украинская сторона хочет для начала сделать все возможное, чтобы те, кто сегодня держит в руках оружие, сложили его и покинули территорию нашей Родины добровольно. Екатерина Доброгорская, Андрей Коваль, БТБ. Проект постановления о мерах по защите суверенитета и территориальной целостности Украины. Противодействия военной агрессии Российской Федерации планируют рассмотреть народные депутаты сегодня. Затронут парламентарий и социально-экономические вопросы. С нами на связи с Верховной Рады наш корреспондент Оксана Опрышко. Оксана, доброе утро. Расскажи о сегодняшней повестке дня. Доброе утро, Катя, но сразу хочу сказать, что сегодняшний сессионный день в парламенте начинается достаточно бурно. У входа в Верховный Совет собралось около тысячи протестующих, которые требуют досрочных парламентских перевыборов. Они встречают парламентариев с плакатами ⁇ Новый парламент, новая страна ⁇ а также к двери самого парламента выложили своего рода, насколько я понимаю, своеобразную тропу позора из портретов неудобных и неугодных депутатов. Ну, в частности, я там видела регионалов и коммунистов. Кстати, по поводу досрочных президентских выборов вчера президент Петр Порошенко встречался с лидерами парламентских фракций и обсуждал этот вопрос. Пока нам не удалось официально пообщаться с кем-либо из руководителей фракций на эту тему, но не на камеру, в частности, экс-спикер господин Рыбак отметил, что фракция региона, в частности, готова к досрочным парламентским но этот процесс затянется, предположил он, поскольку предшествует этому досрочным парламентским выборам, наведение порядка в восточных регионах, также выборы в местные органы власти, также изменение Конституции и, конец концов, изменение законодательства о выборах. Таким образом, предположил Рыбак досрочные парламентские выборы состоятся не скоро. Ну а сейчас уже вот только что завершилась регистрация парламентариев, депутатов в сессионном зале, и они начинают к рассмотрению порядка ДНО, который сегодня достаточно насыщен. Ожидается, в частности, выступление премьер-министра Арсения Яценюка об энергетической безопасности страны. В частности, речь будет идти о том, о позиции, шагах Украины и поведении Украины после того, как, Украина обнули... как Россия обнулила поставки газа для Украины. Премьер уже преклонен, знает и видит свой план выхода и решения этой проблемы и, видимо, будет просить парламент также принять некоторые соответствующие законопроекты. Ну и как ты сказала, Катя, действительно парламентарии собираются рассмотреть ситуацию еще до да, по защите суверенитета и территориальной целостности Украины. Речь идет, в частности, об усилении уровня защиты границы Украины. Напомню, вчера на Совете над безопасности также было решение о демаркации украинской границы и построении так, так называемой, как уже в народе прозвали, стены Коломойского, потому что именно эта инициатива была озвучена господином Коломойским. Ну и в целом порядок дня в парламенте сегодня достаточно насыщен даже сложно подсчитать, сколько тут законопроектов и самых разнообразных от усиления оборон обороноспособности страны до э, изменений э, в семейный кодекс. Ну вот пока таковы новости. Кать. Да, спасибо Оксана. Напомню, с нами на связи была Оксана Прышка, она сегодня проинформирует нас о том, что происходит в Верховной Раде. Ну и сегодня ночью боевики обстреляли блокпост украинских военных. В результате нападения ранен 31 украинский солдат, сообщает Госпогранслужба. Стычка произошла в районе села Алексеевска Донецкой области. Нападавшие стреляли из восьми миномета, вагон велся прицельно и корректировался специально обученными боевиками. Пограничники и военные вооруженных сил Украины вступили в бой, боевики отступили. Военнослужащие... Военнослужащего с тяжелым ранением и одного пограничника эвакуировали вертолетом. Накануне первый вице-премьер-министр Украины Виталий Ерема заявил, что во время антитеррористической операции на востоке Украины погибли 125 силовиков. Украина может уже сегодня получить 500 миллионов евро макрофинансовой помощи от ЕС. Европейская комиссия аккумулировала указанную сумму на рынках капитала для финансирования первого транша кредита в соответствии с новой программой макрофинансовой помощи Украине. Средства были собраны благодаря десятилетнему бонду, который был выпущен в апреле на 2,6 миллиарда евро, а потом увеличен до 3 миллиардов 200 миллионов. Ну а сегодня должна быть перечислена выручка от выпуска евробондов. Украина и Россия должны как можно скорее вернуться к переговорам по газу, желательно до конца июня. С таким заявлением на форуме по ядерной энергетике в Братиславе выступил еврокомиссар по вопросам энергетики Гюнтер Эттингер. Он считает, что газовый спор между Киевом и Москвой на Европе не отразится, поскольку украинские власти пообещали не срывать транзит голубого топлива и выполнять свои обязательства перед странами Евросоюза. В то же время он призвал европейские газовые компании помочь Украине заполнить подземные хранилище Россия грозят новые санкции. Соединенные Штаты активно контактируют с европейскими союзниками в вопросе выработки новых мер в отношении Кремля. Ограничения будут направлены на энергетические, банковские секторы, а также сферу обороны, заявила помощник госсекретаря Виктория Нулан. Дипломат обвинила Москву в крайне опасной поддержке сепаратистов на юго-востоке Украины. Нулан заявила, что в последнюю неделю наблюдается серьезное ухудшение ситуации в этом регионе. Вместе тем Вашингтон разочаровался что Франция не отказалась от поставок России вертолетоносцев «Мистраль». Небывалая по силе песчаная буря обрушилась на китайскую провинцию внутренняя Монголия. Дороги и строения буквально исчезли в облаке оранжевой пыли. При этом порывы ветра достигали 100 км в час. Песчаная буря овалила деревья и рушила строения. В некоторых районах возникли перебои с электричеством и интернетом. За последние три месяца песчаные бури происходят во внутренней Монголии уже 11 раз. Местные власти этим очень встревожены, ведь такой природный феномен наносит ощутимый ущерб экономике. Ну а далее на БТБ-анонс. Оставайтесь с нами. До встречи. Парламентарий обсудит с премьер-министром Арсением Яценюком результаты переговоров «Нафтогаза» с «Газпромом». Преимущества и риски будущей углубленной всеобъемлющей зоны свободной торговли Украина ЕС – тема встречи с главой представительства Евросоюза в Украине Яном Тамбинским. О предварительных результатах борьбы с коррупцией в Украине читается исполняющий обязанности генерального прокурора Олег Махницкий во время брифинга. Еврокомиссия переведет 500 миллионов евро Украине. В рамках новой программы макрофинансовой помощи Киеву предусмотрен кредит до 1 миллиарда евро. 17 июня истекает срок, в течение которого всем желающим жителям Крыма и Севастополя должны выдать российские паспорта. В британском городе Аскоте стартуют королевские скачки Royal Ascot. Самые знаменитые скачки в мире и главное дефиле дамских модных шляп. Королева не пропускает ни одного забега и каждый день возглавляет процессию, направляющуюся из Вензорского замка к месту состязания.